Всем привет из солнечного Заполярья. Сегодня мы работаем с шиной кресты 2.0R51 Michelin. И я наконец-то смогу вам показать, как ремонтировать подобные шины с помощью радиального пластыря, поскольку пробой у нас незначительный, всего лишь 2 троса. Как я говорил ранее, для таких небольших порезов я использую радиальные пластыря. Но пластыря не стандартной конструкции, а усиленные. Ну и в принципе, я даже не знаю, есть ли смысл показывать рабочий процесс ремонта этой шины, потому что он, по большому счету, не будет вообще никак отличаться от ремонта радиальным пластырем любой другой шины. Грузовой, легковой, все будет примерно то же самое. А вот о чем стоит поговорить, это именно о подборе ремонтного материала и скажем так, о тех убеждениях, на основании которых я, собственно, строю свой выбор. Для ремонта этой шины я буду использовать вот такой пластырь длиной 1030 мм, шириной 190 мм, и это специально разработанный для меня пластырь с маркировкой RU4, радиальный усиленный. Вот у меня тоже пластырь, который можно было бы использовать для ремонта этой шины, R56 от Рослик. Чем данный пластырь отличается от стандартного радиального? Тем, что в нем заложены специальные усиливающие слои корда, которые уложены под небольшим углом относительно радиали. Для чего это делается? Давайте разберем более конкретно. Так, давайте обратимся к белому листочку знаний. Та информация, которую я буду сейчас рассказывать, это лично мое мнение, не является частью чьей-либо технологии и тому подобное, поэтому относитесь к этому попроще. Итак, если мы говорим о радиальных пластырях применительно к шинам КГШ, то с какими основными дефектами мы сталкиваемся? В первую очередь, когда перебираешь вышедшие из строя по причине лопнувших пластырей шины, ты можешь увидеть подобную картину. Вот наш радиальный пластырь, и на нем образовалась радиальная трещина между слоями корда. Чаще всего эта трещина смещена в плечевую зону, либо если изначально повреждение было в плечевой зоне, вот шины, то, соответственно, оттуда она и начинается. Как мы знаем, плечевая зона априори у нас является наиболее сложной для ремонта. Это у нас первый вариант – разрыв пластыря в радиальном направлении. Второй, часто встречающийся вариант, либо они комбинируются между собой, выглядит как расслоение пластыря, вернее, отслоение силовой части пластыря от его резины. Иными словами, силовую часть пластыря стягивает в радиальном направлении, и здесь это образуется трещина, под нее поступает воздух, который впоследствии разрушает наваренную ремонтную резину. У обеих этих ситуаций первопричина одна, а именно затягивание пластыря в канал повреждения. Если подобного рода разрушение пластыря свойственно для ситуации, когда повреждение слишком большое, вот, допустим, наш канал повреждения, пластырь подобран слишком узкий, поэтому при стягивании в радиальном направлении он растягивается слишком сильно, слишком интенсивно, и резина не может его удержать. То вот в первом случае пластырь может быть подобран верно, повреждение может быть небольшим, буквально несколько тросов, но тем не менее трещина происходит. Почему же? Это связано с особенностью радиальных многослойных тканевых пластырей, с их конструктивной особенностью. А именно, мы все понимаем, что пластырь представляет из себя пакет
многоэтажный из расположенных таким вот образом нейлоновых нитей. Мы понимаем, что такой пакет способен эффективно работать в радиальном направлении, но при этом он в принципе не способен работать в направлении аксиальном. То есть в аксиальном направлении пластырю нет возможности тянуться, у него нет здесь никакого каркаса силового, который противодействовал бы растяжению или наоборот стягиванию в данном направлении. Все, что у нас есть у радиального пластыря для работы вот в этом направлении, это межтросовая резина. Эта обрезинка крайне тонкая, и она не всегда способна хоть как-то, в принципе, растягиваться. Почему? Потому что, во-первых, эта обрезинка может быть подожжена в процессе производства, то есть эластичность резины уже нарушена при производстве, либо, если у нас было длительное или неправильное хранение, также эластичность резины снижается, и она теряет способность хоть как-то растягиваться. Собственно, поэтому и происходит у нас впоследствии трещина между тросами корда. Нужно понимать, что вот эта вот радиальная трещина, она проходит именно по резине между тросами. Не по самим тросам, а по резине между тросами. Следующий листочек знаний. Почему же на шинах высокого давления, на грузовых шинах мы, тем не менее, активно применяем радиальные пластыря, а вот с шинами КГШ у нас возникают проблемы. Но нужно сказать, что проблемы возникают не только с шинами КГШ, а, например, с сельхозшинами радиальными. Но там все понятно. Там избыточная деформация, низкое давление, и пластырь чрезмерно растягивается в аксиальном направлении и разрывается. Что же происходит у нас в шинах КГШ? Там, с моей точки зрения, первопричина дефекта несколько в другом. Чтобы это понять, давайте я изображу вам шину. Вот у нас бортовое кольцо, вот у нас заворот каркаса и каркасная нить пошла. Далее рисую каркасную резину. Как-то вот так. Надеюсь, более-менее схематично понятно, что на боковине у нас толщина каркасной резины минимальна, а в зоне подбортовой и зоне плечевой она максимальна. На той шине, которую я ремонтирую сейчас, на шине 3300R51 Мишлен, у нас толщина каркасной резины на боковине где-то 15 мм. И плюс 3-5 мм. Это гермослой, я точно не измерял. При этом на этой же шине будет в бортовой зоне где-то уже 25 мм толщина по пробной резине. И в плечевой зоне у нас будет толщина резины 25-30 мм. Вот этот вот момент, вот эта вот толщина является первопричиной того, почему ремонты в плечевой зоне радиальными пластырями являются наиболее сложными. Как мы знаем, всегда вытяжка пластыря у нас происходит по резине. Не растягивается не силовая часть пластыря, а так или иначе растягивается резина. То есть либо у нас толстый каркасный слой каркасной резины, либо у нас слишком много прослоечной резины подложено под пластырем, но пластырь затаскивает в канал повреждения потому, что под ним слишком эластичное основание. Там, где толщина этого основания максимальна в плечевой зоне, там и стремление пластыря к стягиванию в канал повреждения тоже будет максимальным. Нужно понимать, что для радиального пластыря именно вот это вот затягивание в канал повреждения является критическим и приводит к разрушению пластыря. Почему? Опять же, я объяснял, потому что
происходит расслоение межтросовой резины в пластыре. Что же делать? Как бороться с подобной динамикой? Вариант первый. Устанавливать углубленные в каркас верхние пластыря, да, которые лишены вообще недостатков и способны за счет большого расстояния между тросами эффективно работать в аксиальном направлении. Вариант второй – усиливать радиальные пластыри специальными слоями корда, уложенными под определенным углом. То есть создавать силовую сетку, которая позволит пластырю работать уже не только в радиальном направлении, но и в направлении аксиальном. По этому принципу построены мои пластыря РУ. В них дублируется часть слоев, уложенных радиально, которые восстанавливают прочность места ремонта, и часть слоев, уложенные под углом, чтобы дать возможность пластырю работать вместе с шиной, деформироваться в аксиальном направлении. Еще один листочек знаний. Все специалисты, которые занимаются ремонтом грузовых шин, отмечают, что наиболее сложно ремонтировать шины самосвалов, поскольку перегрузы, поскольку постоянные высокие температуры, такие шины наименее ремонтопригодны. Применительно к КГШ мы также постоянно сталкиваемся с ремонтом карьерных самосвалов. И вот на этих шинах ремонтировать повреждения радиальными пластырями особенно, по-моему, опрометчиво, поскольку к очень высокой температурной нагрузке прибавляется еще и крайне высокая деформация боковины шины. Настолько высокая, что даже тканевой пластырь не приспособлен для такого изменения. Если посмотреть видео с какого-нибудь карьера, мы вечно видим картину, что ненагруженное колесо, грубо говоря, у нас выглядит вот так вот, если у нас троса на ненагруженном колесе. Да? Боковина шины выглядит у нас вот так вот. А потом они поехали в горочку, и троса принимает уже не вот такой вот вид. То есть деформация боковины просто огромная. Я наблюдал эту картину на карьерах в Узбекистане при температуре плюс 50, и даже смотреть-то на это страшно. Нужно понимать, что для подобных, вот у нас был пластырь, да, радиальный, для подобных деформаций пластырь не приспособлен. Он, в принципе, как я уже говорил, ему нет возможности тянуться. И просто представьте при таком изменении профиля, что происходит с межтросовой резиной в нашем каркасе. Вы можете наложить 10 слоев тканевого корда, можете наложить 12 слоев тканевого корда в свой пластырь, да? Сделать сколько угодно толстый бутерброд, но это не отменит того, что пластырь не может правильно работать на растяжение в аксиальном направлении. Собственно, поэтому на любое повреждение больше 2 нитей в шинах карьерных самосвалах я применяю пластыря, веежные пластыря ТРС. Для меня мерилом качества технологии ремонта именно веежными пластырями является то, что в мире это единственная технология ремонта, которая признана как ремонт постоянный. Что я имею в виду? Если предложить на завод по восстановлению крупногабаритных шин, допустим, в Германии или в Италии, каркас изношенной шины с ремонтом, выполненным по технологии веежных пластырей, то такой каркас и такой ремонт переделываться не будет. Любой другой ремонт, выполненный по любой другой технологии
радиальным пластырем, должен в обязательном порядке быть вскрыт, дополнительно обследован и переделан. То есть даже ремонт по технологии тип-топа не является постоянным. Он в любом случае при восстановлении шины должен быть продефектован и далее желательно переделан.